Те, кто не получил приглашение на внеочередные выборы президента или заметил там неточности, могли до 19 мая обратиться в избиркомы или реестр избирателей для исправления. Завтра такие обращения приниматься уже не будут. Началось уточнение списков. Обеспечение подготовки и проведение досрочных выборов главы государства обсуждали на всеукраинском селекторе под руководством премьер-министра Арсения Яценюка. Подробнее наши корреспонденты. У каждого украинца должна быть возможность прийти, проголосовать и выбрать нового президента, говорит премьер-министр. Хотя есть места, где сделать это будет проблематично, но на общий исход выборов не повлияет, уверен Арсений Яценюк. Технически все необходимое сделано, политическая конкуренция обеспечена, финансирование тоже. У тех, кто против украинской державы, кто против украинской независимости, есть одно ключевое задание. Это взорвать выборы президента. Але від імені уряду України можу запевнити, в Україні відбудуться легітимні вибори, і в Україні з'явиться легітимно і законно обраний президент України. В Донецькій області только 26% комісій – получили списки избирателей, В Луганській тільки 16%. по сравнению з ними в Запорожі. Все в порядке всі округи у нас окружні окружної комісії, збирательної комісії. будем говорить, завершает подготовку. Так сказать, что процентов готовы, не имею права. Но тем не менее, люди каждый на своем своей комиссии работают. Во время выборов милиция будет переведена в особый режим работы. В горячих точках, пока что в таковых 14 райцентров, будут дежурить силы, присланные из других регионов. В общей сложности эти выборы обойдутся государственному бюджету более чем в миллиард гривен.